Дельфинарии. Обитать здесь будут три черноморские афалины. Радовать детей и взрослых дельфины будут как минимум в течение года. А вот защитники животных против подобных аквашоу, они уверяют, содержать млекопитающих в таких условиях негуманно. Репортаж Натальи Грищенко. Дипропетровский дельфинарий представляет собой надувную... Шатер. Установили его в центральном парке. Внутри 800 мест для зрителей и бассейн. Объемом около выступать морские котики и дельфины. В новом дельфинарии поселились Соня, Гера и Гордей. До этого они уже работали 10 лет, но в основном в крымских бассейнах. В 300 километрах от моря обеспечить нехабитающих нормальные условия проживания будет сложно. Там говорят, не по питомски прошла акция протеста, чтобы объяснить людям, какие условия владельцы аквашоу создают млекопитающим, и участники устроили своеобразное представление. У него морских тварин, котики да дельфинов. Вода с водопроводу хлорована. Ароматизатор идентичный натуральному, морская свежесть. Все это закатываем под этикетку. Вот так вот мы ставимся до наших братьев по-розому. Владелец дельфинария – частный цирковой союз. Его представители не отрицают, что вода в бассейне водопроводная. Но уверяют, если соотношение морской соли, хлора и кислоты соблюдены, животные не будут четким условием жизни, рассказывает старший тренер. На сегодняшний день как таковых норм нет. Нигде они не зафиксированы и не зарегистрированы. Есть рекомендации. Рекомендуется 250 кубов воды на одного дельфина. Здесь 1000 кубов. У нас в любом случае можно содержать четырех дельфина. На сегодняшний день содержится три. Судить о соблюдении условий содержания дельфинов только по объему и составу воды нельзя. Дело в том, что дельфины занесены в Красную книгу, а значит использовать их с целью получения дельфинариев... Могут... В приморских городах такие дельфинарии, они э, вполне естественны и разрешаются э, использовать там этих животных, потому что они находятся в полувольных условиях содержания, рядышком море, воду всегда нужно сменить. Э, а открытие дельфинариев в городах-миллионниках, не предназначенных для содержания морских животных, это, честно говоря, нонсенс. Пока в отношении животных не будут четко обозначены владельцы дельфинариев, трак вошел, не исключают. Если сборы окажутся хорошие, животные будут работать здесь не один год. Наталья Грищенко, Евгений Коденцов. Подробности телеканал Интер, Днепропетровск. Международному раю.